До кризиса у нас годовой объем был 120-140 миллионов гривен. Годовой объем. На следующий год мы рассчитываем эти миллионов на 200. Не меньше. Фронта работ есть. Но здесь будет два но. Два но. Первое это увеличение стоимости квадратного метра. Как бы сегодня ни говорили, понижение, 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 не будет понижения. Причина одна единственная. От 15 до 20 процентов подняты цены на строительные материалы. Почти вот уже 3 или 4 раза в этом году поднимала заработная плата. А заработная плата в стоимости квадратного метра до 30 процентов. И уже есть цена, утвержденная Министерством регионального развития и строительства на следующий год 4632 гривны. То есть увеличение на 340 гривен. С Нового года будет цена. Как достичь покупательской способности? Ну хотя бы в 4500, хотя бы в 4, ну до 4, ниже она не опустится, цена уже. Ну, много есть вопросов. Самое первое, то, что с первого числа будет принят закон, закон в строительстве, это о регулировании, о регулировании местобудивной деятельности. То есть масса к этому закону, к этому закону будет еще выпущена 26 законов. Будет еще масса постановлений кабинета министров. Ну что, ну давайте так. Вот я сегодня работаю, наша фирма работает по доступному жилью. Вы говорите, что люди безграмотные в, финансовом, в финансовых вопросах. К этому я еще добавлю. Люди безграмотные в вопросах доступного жилья, в вопросах постановки на очередь. Люди не знают, как сад на очередь. Причем к нам обращаются с высшим образованием юристы, работники налоговой, милиции даже. То есть люди, которые должны ну, прекрасно знать законы. Не знают законов. Никто не поднимал жилищный кодекс. Пусть он старый. Больше его уже около 40 лет. Но ведь его же необходимо поднять, изучить. Что такое доступное жилье? Это 30% платит государство. Сразу же, мгновенно. 20-30% Люди доплачивают. В банк необходимо прийти всего лишь 50%. Я уверен, вы никогда не откажете клиенту, у вас уже 50% залога в банке лежит. Вы всегда эту квартиру реализуете. И сколько мы не работали с банками, у нас ни одного проблемного кредита нет. И физические лица возмещают кредиты. Насколько мне известно, проблемные кредиты у тех людей, которые брали по миллиону, по два, по три на приобретение жилья. То есть люди брали кредиты для перепродажи жилья те лица, которые брали по пять, по шесть квартир, покупали для зарабатывания. Но тот, кто брал квартиру, никто ни разу не проплатил. А 50%, если остается кредита, то комнатная квартира, это в месяц необходимо будет проплачивать, первый год, около 3000 гривен. Да, как будто много. Но если семья работает, э, два человека, пару детей, и средняя заработная плата вот даже у строителей, мы последних 3-4 месяца работаем, вышли на прекрасный уровень, хороший уровень, средняя зарплата у одного работника около 4000 гривен. То есть уже банк не боится данной категории давать кредиты. Но вопрос не будем говорить снижение. Снижение жилья не будет. Самое главное сегодня не повысить планку в стоимости квадратного метра.